Друзья, рада вас приветствовать на моем канале. С вами Ольга Быстрова. Предлагаю вам прогноз на апрель 2020 года для раков. Посмотрим, что ждет раков в этом месяце. Основные события. Восьмерка жезлов. 3 карты на отношения. Три карты на работу. Две карты на финансы. Итак, восьмерка жезлов, карта, которая говорит о том, что вот как вы настроили свою жизнь до нынешнего момента, так она и будет проходить. То есть то, что вы уже вложили, оно от вас никуда не уйдет. Придет удачей, придет новыми знакомствами, придет покупками, придет приходом финансов и так далее, и так далее. Восьмерка жезлов, карта очень быстро развивающихся событий. То есть для раков будет все очень сильно меняться. И, скорее всего, будет много новостей, будет возможность что-то завершить, причем очень удачно, очень успешно, достичь каких-то важных целей очень. Для раков очень удачный вот этот период. Восьмерка жезлов у нас астрологически соответствует Меркурию в Стрельце. Меркурий – это общение, это, знаете, такое движение, да, это документы. В общем, все, что у нас, все, что позволяет нам выйти на новый уровень, все, что позволяет нам чему-то научиться, достичь каких-то своих важных целей, это все будет очень успешно. Для отношений выпадает у нас, для тех, кто еще не в паре, выпадает карта старшего аркана повешенный. И здесь, скорее всего, у вас пока что встреча не произойдет. Скорее всего, либо ваши идеалы ваш идеал о вашем будущем партнере не соответствует действительности, да, вы как-то себя обманываете, не того ищете. Либо здесь просто ситуация пока еще сдерживается, не развивается, и поэтому вот встречи пока что нет. А также карта говорит еще о том, что вы можете очень сильно быть привязаны к отношениям, то есть вы считаете, что если у вас нет отношений, то ваша жизнь как-то вот несчастливая, да, или вы считаете, что у вас как бы все остальное в жизни тогда не имеет значения, если нет рядом человека. На самом деле вот такая привязанность сильная к чему-то, она как раз и играет нам во вред. Она как раз и не дает реализоваться тому, что есть. То есть нужно заниматься собой, нужно заниматься другими областями жизни. И тогда вот может встреча произойти совершенно неожиданно. То есть привязываться не нужно к результату, не нужно прям вот слишком уж об этом переживать, страдать и так далее. Кроме того, здесь, если и появится человек, то, скорее всего, вот по Нептуну он может быть каким-то обманщиком, да, может как-то привязать к себе, может наговорить всего приятного, и на самом деле просто вот как бы воспользоваться и все. То есть нет такого здесь чего-то серьезного. Для тех, кто в паре, выпадает туз жезлов. Карта говорит о том, что может быть в отношениях либо переход на какой-то новый уровень. Допустим, вы можете менять статус в отношениях. Для тех, кто только ознакомился, те переходят как бы, ну, может быть, вместе начинают жить. Для тех, кто вместе жили, они могут решить заключить брак. В общем, может кто-то родителями становиться, кто-то бабушками, дедушками. То есть в любом случае здесь какие-то перемены большие есть. Кроме того, могут быть перемены и в деятельности. Это тоже будет откладывать такой отпечаток на ваши взаимоотношения. Но в любом случае здесь карта очень такая горячая, хорошая, да, то есть в ваших отношениях в любом случае будет много тепла, много будет каких-то моментов очень таких неожиданных, возможно, но все будет улучшать ваши отношения. Для тех, кто в ссоре, выпадает карта старшего аркана умеренность. Карта говорит о том, что есть возможность прекрасная помириться, и этому будет способствовать все. Сама жизнь будет стараться вам в этом помочь.
Для работы, для тех, кто в поиске работы, выпадает карта звезда. Здесь, если вы уже давно ищете работу, то как раз можете ее найти в этом месяце. А для тех, кто только начинает, нужно иметь в виду, что немножечко отдаляется вот эта ваша цель. Скорее всего, здесь ваша удача, она придет, но немного позже, позднее, да. И вот здесь у нас, смотрите, сколько звезд. Карта говорит о том, что вам нужно очень много как бы заявок сделать, да, для того, чтобы найти вот то свое, что вам необходимо. То есть нужно как можно больше о себе заявлять, показывать себя с лучшей стороны и так далее, и так далее. Для тех, кто работает, девятка пентаклей говорит о том, что может быть завершен какой-то важный период, может быть нужна будет перерегистрация, или может быть даже вы захотите перейти на другую работу, может быть даже вот в пределах той же самой организации у вас может быть должность повысится, либо появится возможность учиться для того, чтобы вот как-то развиваться дальше. Может приходить какая-то хорошая сумма денег, может быть это будет какая-то премия, да, или просто вот за какой-то один проект вам заплатят очень хорошо. Но в любом случае у вас здесь очень выгодное положение в деятельности, дорогие раки. То есть все, что вы делаете, будет оценено, и вы сами будете собой довольны, будете гордиться тем, что происходит, и будете настроены на то, чтобы расти дальше. Для тех, у кого свое дело, карта отшельника выпадает. Это карта служения, это карта, когда мы выполняем свои обязательства, когда мы очень много работаем. Но эта работа, она даст результат обязательно. Кроме того, может открыться какая-то новая информация, которую вы не знали. Да? Как раз та информация, которая вам нужна для того, чтобы вот нормально работать, для того, чтобы зарабатывать. Также карта связана с каким-то советчиком, человеком мудрым, который может вас поддержать в этой ситуации, научить, что делать, как правильно работать. Эта карта связана с коммуникацией, техникой для общения, да, тут вот как бы телефоны, интернет и все такое прочее. Может быть, ваша деятельность как-то вот уходит в эту сторону, в эту сферу. Ну и также здесь работа с какими-то договорами, бумагами, заключение каких-то новых соглашений и так далее. Для финансов выпадает пятерка жезлов для тех, кто работает. Здесь, скорее всего, много дел, много нового, нужно как-то подстраиваться под обстоятельства, но может приходить оплата, да, может быть не в такой мере, на какую вы рассчитывали, и здесь может быть будет какой-то кризис все-таки в сфере финансов, и вы понимаете, что вам нужно еще что-то дополнительно для того, чтобы вот с деньгами у вас все было в порядке. Может быть, учиться пойдете еще дополнительно для того, чтобы работать. Может, даже придется потратиться на какие-то курсы, на обучение, но это потом окупится обязательно более как бы высоким таким доходом. Для тех, кто своим делом занят, по пажу жезлов доходы будут небольшие, приходить не такие, на которые вы рассчитывали, но это все временно, обязательно будет возможность заработать. Это у вас как бы начало только. И если вообще вот в этом месяце приходят деньги, то это хороший знак. Это значит, в будущем вы будете очень хорошо зарабатывать. Сейчас просто такой период адаптации, привыкания, как бы изучения нового, может быть, новые возможности финансовой. Кстати, здесь может и открываться еще что-то новое, дополнительное. То есть вы либо меняете свое дело и переходите на новый, как бы сказать, на новый виток, да, либо вообще у вас какой-то новый источник финансов может открыться, появиться, вот, может быть, даже такой, которого вы не ожидали. Может быть, очень как-то быстро начнет ситуация развиваться, тем более у нас здесь восьмерка жезлов. Нужно очень быстро реагировать, если вдруг какие-то предложения приходят, какая-то информация, которая вам помогает понять, как действовать, как зарабатывать. Нужно как можно быстрее реагировать. Посмотрим, что вы еще не знаете, что помогло бы вам в этом месяце улучшить свою жизнь.
это совет на месяц. Итак, чего вы не знаете? Вы не знаете, что можно довериться обстоятельствам жизни, ситуации, и она вас выведет, вынесет как раз к тому, чего вы больше всего хотели. То есть какая-то удача будет вам тогда, когда вы доверитесь жизни, доверитесь вот тому, что происходит. Не будете как бы напряженно реагировать, не будете ставить сами себе вот преграды, палки в колеса, да. А для совета выпадает у нас тоже интересная карта. Она говорит о том, чтобы мы не оглядывались ни на кого и ни на что, и действовали только согласно своему вот внутреннему побуждению, согласно своей интуиции, занимались только тем, что любим, и вот то, в чем уверены, чтобы именно это нас вело в этом месяце. Если мы будем оглядываться на всех, кто что скажет, кто как себя поведет, что в мире происходит, то мы можем как бы потерять вот это внутреннее чутье, как нам правильно жить, как нам правильно действовать. И тогда вот действительно могут быть потери. То есть самое главное для нас – довериться жизни и довериться себе, своей интуиции, и заниматься только тем, что вот нам нравится, что мы считаем правильным. Друзья, желаю прекрасного месяца, желаю, чтобы только самое лучшее для вас сбывалось, чтобы вот эти вот благоприятные события, которые входят в вашу жизнь, сделали вас счастливее. Всего вам доброго, до новых встреч!